Digitalks – подкаст о медиа и критическом мышлении. Эпизод 8. Учеба онлайн против обычной школы. Как меняется система образования? Если загуглить словосочетание «современное образование», то вы получите с десяток страниц со ссылками на монографии, диссертации, научные статьи. Я полистала, в какие-то материалы вчиталась, более или менее интересно, но только вот про современность мне как раз и не хватило. Вы только подумайте, ребенок, который пошел в школу в этом году, закончит ее в 2032, а вуз закончит в 1937. Мне даже сложно представить сейчас, как может за это время измениться мир. Сегодня хотим поговорить об образовании, о традиционной модели, о том, вытеснит ли онлайн-школа традиционную модель обучения, чему надо сегодня учить наших детей. И еще попробуем все это спроецировать на Крым и крымско-татарское сообщество. Это подкаст Digitalks. Селям алейкум. Я Сибия Асанова. А я Наджия Фими. Не переключайтесь. Digitalks. 2020 год. Пандемия, локдауны – все это показало нам уязвимые места нашей модели образования. Не знаю, как в других регионах, но в Крыму традиционные общеобразовательные школы, можно считать, не справились с резким переходом на онлайн. Это я могу утверждать как мама школьницы. Качество учебного процесса упало. Да о чем говорить, если у некоторых учителей, особенно в возрасте, не было имейла, они не умели пользоваться смартфонами. Им пришлось срочно осваивать наспех сделанные онлайн-платформы, которые все время подвисали и падали. Да-да-да, для моих братьев-школьников этот период тоже был сложным, как и для моей нервной системы. Не знаю, какие знания у них остались от этого времени, но вы же не противница онлайн-обучения, насколько я знаю. Не противница. Более того, следующий учебный год мой ребенок как раз провел в формате онлайн-обучения. А расскажите-ка поподробнее. Да, это был интересный опыт для всей нашей семьи. Итак, осень 2020 года. Крым буквально горит по ковиду, но школы работают. И тогда мы впервые задумались о том, чтобы полностью перевести дочь на формат онлайн-обучения. Я нашла несколько школ, изучила их сайты, отзывы и выбрала одну из крупнейших русскоязычных платформ. Название здесь упоминать не буду, чтобы не сочли за рекламу. Мы заключили с этой платформой договор, и наша учеба началась. А со старой школой? Из нашей старой школы мы забрали документы, написали заявление, что переходим на семейный формат обучения. Есть такая опция, то есть родители в таком случае сами обеспечивают образовательный процесс своему ребенку с помощью репетиторов, сами или вот таких вот платформ. Что касается учебы, то весь процесс проходил в формате онлайн на специальной платформе. Было расписание, был куратор, который выполнял функции классного руководителя. Был даже электронный дневник, в котором я видела посещаемость и успеваемость. Я даже помню, что вы ходили на онлайн-родительское собрание. Да, и такое тоже было. Но в итоге вы все-таки вернулись в обычную школу? Да, вернулись. В целом мне понравился подход в этой онлайн-школе. Нравилось, как учителя там, молодые, мотивированные ребята, ведут уроки. Уроки были живые, интересные, и дочке тоже нравилось. Нагрузка была большая, но есть расписание, и если его придерживаться, то, в принципе, все можно успевать, и это несложно. Мы проучились таким образом год, но потом вернулись в стационарную школу. Почему? Потому что за этот год в целом пострадала социализация ребенка. Мы все сидели по домам, почти ни с кем не общались. И таким образом я сделала вывод, что для кого-то эта модель подходит больше, возможно, для интровертных личностей. А как проходила проверка знаний? Проверка тоже проходила онлайн, за исключением выпускных классов. В целом этот опыт я считаю положительным, и если у кого-то есть такая необходимость, то вполне можно использовать. Знания и хорошие можно получать и вот таким образом. Вопросы аттестатов для поступления в вузы тоже решаются. Digitalks. Во второй части нашего подкаста мы хотим вам показать еще несколько граней современного образования и пообщаться с теми, кто сегодня в Крыму работает в этой сфере и создает альтернативные возможности для развития детей. Мне кажется, что мы должны фундаментально пересмотреть совсем другие вещи. Мы должны развивать в детях креативность на таком же уровне, на котором развиваем грамотность. Мы должны учить детей работать с информацией, учить критическому мышлению. Если посмотреть на большинство школ, они заточены под старую, еще индустриальную эпоху.
Одной из задач таких школ является убить критическое мышление и поставить ребенка на конвейер. Учить детей тому, что могут делать машины, крайне недальновидно. Из интервью с футурологом Игорем Новиковым для онлайн-издания «Левый берег». Возвращаясь к нашим словам о том, что те, кто сегодня идут в школы, не знают, каким будет мир, когда они будут их заканчивать. Футурологи, как, например, упомянутый Игорь Новиков, считают, что школы устарели и готовят детей не для завтра, а для вчера. Новые подходы к образованию предлагают частные школы и альтернативные формы образования. Сейчас, конечно, уже даже в Крыму есть выбор частных школ. Они декларируют индивидуальный подход к обучению и даже в некоторых старших классах пробуют делать стартапы. Симферопольская международная школа существует уже давно. Она как раз относится к пионерам частных школ в Крыму. Она вписана в общую систему образования полуострова, но при этом здесь есть ряд отличий. Например, дети здесь проводят время до 17 часов. Мы спросили у директора школы Айдера Булатова, не тяжело ли ребенку столько времени находиться в школе. Да, вы знаете, в 5 часов дети у нас возвращаются, но нужно сказать, что до 5 часов дети получают не только образование по основной программе. До 5 часов фактически у них есть еще и внеурочная деятельность, которая у нас очень разносторонняя, разнообразна. Дети и танцуют на хореографии, и изучают информатику в начальной школе. У них есть дополнительные занятия по иностранным языкам. И все это проходит, цель в игровой форме это проводить после обеда. Кроме этого, у наших детей есть уроки, где они занимаются выполнением домашнего задания. Благодаря этому, как минимум письменные задания дети стараются выполнить в школе. Может быть, что-то подучить, прочитать. Такие задания могут остаться на дом. Вы знаете, я могу судить по своим детям. У меня уже девочка перешла в 5 класс, вторая дочка во 2 класс. Сказать, что они прям уставшие, приходят домой, нет. Они заряжены энергией. В 1 классе для того, чтобы этот переход с детского сада в школу был более мягким, у нас предусмотрен обеденный сон для первоклассников. Во внеурочной части учителя стараются сделать урок занимательным, привлекательным, в игровой форме. Это одно из самых важных условий получения хорошего образования, так, чтобы дети чувствовали себя комфортно. И еще интересный момент связан с ношением и использованием в Симферопольской международной школе гаджетов. Знаем, что для родителей детей эта тема больная. Мы считаем, что в учебном процессе гаджеты не нужны. В принципе, последний год, в 2021 году, приняли новые санпины, которые запретили фактически использование телефонов даже в учебных целях. Несмотря на то, что мы живем в современном мире, и телефон – это очень полезный гаджет, все же он много вредит детям, которые не знают, как им пользоваться. И поэтому в нашей школе в этом плане есть четкое понимание между администрацией школы и родителями о том, что телефоны запрещены, и дети, в случае, если даже он принес телефон, сдают добровольно, можно так сказать, по согласованию с родителями свои телефоны классному руководителю, и в конце дня классные руководители им эти телефоны возвращают. Все-таки гаджеты, я считаю, что это один из самых важных и серьезных вызовов в современной школе. Мы каждый день сталкиваемся с детьми, которые действительно психологически уже подсели на эту иглу, и их оттуда вытащить очень сложно. Считаю, что, наверное, современным родителям очень много надо заниматься самообразованием для того, чтобы понимать, как правильно ограничить гаджеты для своих детей. Это был директор Симферопольской международной школы Айдер Булатов. Digitalks. Понятно, что спрос рождает предложение. Если родители не находят чего-то в традиционной школе, то появляются дополнительные возможности этот спрос закрыть. Кандидат педагогических наук, доцент Энисия Бибулаева, наряду с работой в высшем учебном заведении, активно внедряла в жизнь собственные педагогические исследования, создавая и развивая Центр для дошкольного воспитания детей. Сегодня в Симферополе работают группы кратковременного пребывания детей в детском клубе «Фиданчик».
И это возможность для тех родителей, кто недоволен обычными детскими садами, дать возможность ребенку ходить в группу, где педагоги используют современные педагогические методики, такие как Монтессори, например. И что крайне важно для сознательной части крымско-татарского общества, говорят с детьми на родном языке, прививают культуру и обучают традициям. Моя научная деятельность, она связана с развитием образования на крымско-татарском языке. И клуб «Фиданчых» мы открыли в поддержку развития образования на крымско-татарском языке, для того, чтобы связать теорию с практикой. И мы стали разрабатывать уроки на крымско-татарском языке для детей дошкольного возраста. Это была такая клубная деятельность, а потом она переросла в учебно-методическую работу. Мы стали издавать учебные наглядные пособия, рабочие тетради. И, наверное, самым ведущим, о чем мы стали глубоко задумываться, а какую личность мы вообще хотим подготовить. И тут, конечно, как теоретик педагогики для меня наиболее близким был подход личностно-ориентированного воспитания, где каждая личность уникальна, где наполняемость групп в клубе у нас составляет не более 12 человек, то есть индивидуальный подход к каждому ребенку, мониторинг его знания языка, анализ, диагностика знания языка, ну и создание комфортных условий. То есть ребенок, он же как губка, он приходит туда, где ему комфортно. И он не скрывает своих эмоций. Это не взрослые, это не студенты. Но студенты, они еще могут как-то контролировать свои эмоции, а ребенок нет. Если ему нравится, он придет, если не нравится, не придет. И, наверное, это была самая успешная площадка для того, чтобы понять, нравятся детям уроки родного языка или нет. Мы много экспериментировали, организовали группы языкового погружения, в которые собирали только детей, которые владеют родным языком. Отдельно создавали группы для детей, которые не владеют, и называли их билингвальными группами. Но постоянно работали, постоянно учились, постоянно учимся, ищем наиболее удачные модели. Сейчас мы пришли к модели билингвального обучения, где детям показываем реальную крымско-татарскую модель общества, где есть говорящие, может быть, это меньшинство, и где есть неговорящие. Но каждый из нас считает себя крымским татарином. И поэтому мы создали такую модель, где приходят дети из семей, которые только говорят на крымско-татарском языке, и дети, которые не говорят. И поэтому они контактируют друг с другом. У нас есть педагог, который говорит на родном языке, педагог, который через русский язык помогает учить крымско-татарский язык. Это у нас эксперимент пока продолжается в нашей клубной деятельности. Какие-то результаты у нас уже есть. Дети, элементарные вещи начинают говорить, которые не знают языка. А те, которые знают, они, конечно, углубляют свои знания. В Фиданчах мы готовим детей, прежде всего, к жизни. Дошкольный возраст – это фундамент развития личности. Это была Енисея Бибулаева, кандидат педагогических наук, доцент. Спросили мы и про гаджеты, конечно. Понятно, что все дети в телефонах, в гаджетах. А какое влияние оказывают телефоны и гаджеты на развитие детей? Многие ученые говорят о том, что до 3 лет вообще 0 минут. 0 минут телефона, 0 минут мультфильмов. Почему? Потому что это притупляет развитие очень важного психического процесса воображения. А воображение – это все, это будущие проекты. Такое качество, как эмпатию, поставить себя на место другого ребенка, притупляет развитие словарного запаса. То есть это очень серьезные вещи. И когда родители для того, чтобы покормить ребенка, дают ему гаджет в руки, особенно до 3 лет, мы должны понимать, какую ответственность мы на себя берем. После 3 лет до 4 лет – это 15 минут телевизора в день. А что должно быть? А то, что писали педагоги классики, это связь с природой, это прогулки, это игры, это сказки. Это очень важные вещи. Сегодня ведущие педагоги всего мира об этом говорят. Поэтому в дошкольном возрасте дистанционное обучение, на мой взгляд, должно быть минимизировано. С начальной школы – да. И для развития крымско-татарского языка это блестящая платформа. То есть мы через наши площадки должны продумывать, как мы можем обучать крымско-татарскому языку детей или обучающих же проживающих в Крыму, проживающих за пределами Крыма. И в этом потребность очень большая. И не могли мы пройти мимо образования для подростков. Если для малышей возможностей для развития создается уже много, то для подростков сегодня все так или иначе заформализовано и крутится вокруг необходимости сдавать выпускные экзамены ОГЭ, ЕГЭ, эти страшные аббревиатуры для приличной части населения. Эдем Хайрлаев – один из тех, кто сегодня в Крыму работает с подростками. Вместе с коллегами он работает над развитием сообщества умных и активных детей Smart Lab. Smart Lab – это клуб подростков.
причем в который входят еще психологи, педагоги и дефектологи. На сегодняшний день большой акцент делается на дошкольное образование, как дополнительное, и на младших школьников. И дальше подростки остаются наедине со своими мыслями, со своей формирующейся картиной мира, с формирующимся характером, что делать дальше. Они остаются со школой и с родителями. И изначально это Smart Lab был как такой проект, который бы занимался формированием и развитием soft skills у наших подростков. Мы делали и продолжаем делать тренинги для детей, которые помогают развивать эти коммуникативные навыки, чтобы дети умели общаться с другими детьми, чтобы это было неофициальное общение, чтобы дети могли осознавать свои эмоции, чтобы дети могли себя представить, не боялись говорить, высказывать свою точку зрения. Вот эти тренинги были направлены на это. Подростковый возраст – тот самый период, когда нужно работать и над развитием национальной идентичности. Как учитель географии в 7 классе есть такая тема «Народы, языки, религия». И первый вопрос, который я задаю на уроке: можете ли вы ответить на вопрос «Кто я?», «Кто ты?». И так по цепочке они отвечают. Кто-то отвечает: «Я девочка», «Я сын», «Я ученица». И мало кто сразу говорит: «Я крымский татарин» или «Я русский», «Я украинец». Только уже они же говорят по цепочке, где-то на 5-6 ребенке идет этот ответ. О чем это говорит? Это такой диагностический процесс. Это говорит о том, что уровень национального самосознания достаточно низок. И вот буквально на днях я провел такое мини-исследование. 5 детей крымских татар, которые говорили, что я татарин, я татарин. Но хочу сделать здесь акцент. Из 5 человек 1 ребенок сказал: я крымский татарин. Остальные говорили: я татарин, я татарка. Национальное самосознание является составляющей частью этноса. Этнос стоит на нескольких таких базовых вещах. Первое идет в списке – это язык. Второе – это культура, которая есть духовная и материальная. Духовная – это обряды, традиции, песни, танцы. Материальная – это национальная одежда, кухня, утварь. Есть религия и есть еще такая составляющая этноса – территория, которая прикреплен этот этнос. Крымские татары – это Крым. Smart Lab мы взяли вот это направление территорию. Для меня есть такой базовый вопрос, который я взял как принцип в моей жизни. И я задаю потом детям этот вопрос. Спрашиваю у них: любите ли вы свою родину? Они говорят: да. И зачастую отвечают: да. Я говорю: а как вы можете любить свою родину, если вы ее никогда не видели? И это очень важно в подростковом возрасте создавать образ своей родины. Что родина – это не только язык, это не только народное творчество, обряды, еда, но это еще и территория. И мы показываем в Smart Lab Крым для детей. Это был Эдем Хайрлаев, один из создателей проекта Smart Lab, сообщества умных и активных детей. Среднестатистический сотрудник среднего образования скажет, что молодежь уже не та. Она не верит мне на слово, постоянно проверяет мой авторитет, спорит со мной. Это говорит об отсутствии вертикальной модели. Соня Смыслова, куратор школы для новых специалистов в образовании School of Education. Так что же победит, традиционная школьная модель или онлайн-обучение? Я думаю, что обе модели останутся, но старая модель претерпит серьезнейшие изменения. Сейчас то образование, которое считалось альтернативным, построенное вокруг человека, а неформального соответствия стандарту, стало более заметным. Оно начинает играть роль и уже становится силой. Скорее всего, мы получим такой гибрид. Например, уже все больше школ вводят электронные дневники. Когда доступ к технологиям придет в школы, они станут собирать больше данных об учениках, их успеваемости и анализировать их. Очень надеюсь, что во всех школах будут уроки критического мышления и уроки работы с информацией. Возможно, уроки креативности и нелинейного мышления. Что же касается высших школ, то, вероятно, уйдет эра больших многолетних программ.
а больше будет уделяться времени для курсов, воркшопов, которые позволят за короткие сроки подготовить специалистов и отправлять их, что называется, в поля. Давайте послушаем, что думают по этому поводу наши эксперты. Я считаю, что одной из самых важных компетенций, которые нужно развивать в ребенке, это эмоциональный интеллект. Сейчас об этом часто говорят. Часто начинают говорить, вот, отличником быть не обязательно, вот, посмотрите, у нас был троечник, вот теперь он нанял отличника, и тот работает на него. На самом деле история полна и отличников, которые замечательно руководят своими предприятиями и так далее. Связано, я считаю, что это с эмоциональным интеллектом, то есть те троечники, которые в будущем становятся руководителями предприятий, это троечники, которые в свое время могли договориться, могли найти пути решения своих проблем, если даже он сам, например, не может писать математику, он умел договориться и ее списать, грубо говоря, да. Ну и в конечном итоге вот эти навыки договариваться, находить пути, привлекать людей к своей деятельности, делегировать свои какие-то обязанности, функции на других людей, позволили ему развить вот этот интеллект эмоциональный, который в будущем им пригодился, и они замечательные руководители, потому что могут слышать, слушать людей, знают, что кому нужно или какое нужно сказать слово для того, чтобы их мотивировать. За последние 2 года мы настолько часто задумываемся и переосмысливаем, а что же нас ждет? Век цифровизации, организация дистанционного обучения, роботизация, да, когда говорят о том, что многие роботы заменят педагогов, мы все-таки вот в период пандемии поняли, что родители соскучились по педагогам, дети соскучились по педагогам. И дети с удовольствием приходят к нам в клуб, и многие с удовольствием пошли в школу. На мой взгляд, все-таки педагогов до конца заменить невозможно. И это, наверное, та специальность, которая будет жить еще веками. И японские исследователи провели ряд мониторингов, и которые подтверждают, что такие профессии, как педагог, врач, они на века. Поэтому то, что мы должны меняться и соответствовать современным требованиям, это наши реалии. И то, что мы тоже должны владеть основами дистанционного обучения, это обязательно. Но не во всех сферах возможно дистанционное обучение. Например, в дошкольном возрасте дистанционное обучение, на мой взгляд, должно быть минимизировано. На сегодняшний день я согласен с тем утверждением, что современное образование устарело. Хотя тут игра слов. Современное образование не может быть старым. Современное образование, оно должно быть современным и идти в ногу со временем. Но как бы я скептически не относился к тому, что было создано в Советском Союзе, на мой взгляд, советская система образования является одной из самых качественных в мире. Другой вопрос в том, что она была внедрена, где-то в середине 50-х годов, и за вот эти 70, по-моему, с лишним лет она устарела. Это хороший движущийся автомобиль, работающий, но единственное, что отдельные части требуют доработки. Это был подкаст Digitalks. Над проектом работали Наджия Феми, Сибия Асанова, Эскендер Асанов, Эльдар Куртситов. Мы прощаемся с вами. До скорых встреч. Пока!